Так, друзья, всем привет, вы на канале Сершафт, и сегодня у меня такой вот в новом формате чисто обзорчик быстрый, я постараюсь это все сделать. Сегодня у меня на обзоре будет вот такой кейпад Pantheon T7 с красными свечами Premium Edition. У меня есть обычная клавиатура, которой я пользуюсь, это вот такой идет у меня Logitech. Обзор на канале уже давно был, можете пройти, посмотреть. Эту клавиатуру я уже покупаю во второй раз. Батареек хватает практически года на полтора. То есть здесь две мизинчиковые батарейки вставили, 2 года, вообще никаких заморочек у вас нет. Играю с нее, но в играх здесь есть один нюанс, вам неудобно, потому что кнопочки вот эти все находятся очень близко. То есть она идет уменьшенного размера, и первое время меня руки сводило, потом начал привыкать, но вот кнопки, допустим, в Fortnite в строительстве, да, неудобно, потому что они находятся очень рядом, и у вас руки, получается, не вот так вот прямо вот сюда вот сжимаются. Поэтому я принял решение и купил себе не механическую клавиатуру здоровенную, потому что места у меня не так много, а купил вот такой вот кейпад, он называется, да, по-моему. Что мы здесь видим? Лимитированное издание. Профессиональная игровая программируемая механическая клавиатура с RGB подсветкой. Механические переключатели Outemu Red Switch, красные свечи. Это то, что мы с вами заслужили. Профессиональный геймпад премиум класса с механическими клавишами, созданный специально для геймеров. Все необходимые клавиши в быстром доступе под левой рукой. Это, кстати, геймпад можно использовать и для правой, и для левой руки. Сейчас я вам в дальнейшем все это дело объясню, покажу. Корпус спроектирован таким образом, что обеспечит легкий и быстрый доступ ко всем необходимым клавишам, а подвижная съемная подставка под запястье минимизирует усталость даже при очень долгом использовании. Это важно. Вращающийся регулятор с правой части клавиатуры отвечает за уровень громкости и интенсивность подсветки. Переключение между функциями осуществляют сочетанием клавишами FN. Ну и сверху они в принципе все подписаны. Вы также можете в принципе зайти на сайт производителя и посмотреть. Я вам сейчас в дальнейшем тоже это все в принципе покажу. Механические переключатели Red Switch с ресурсом нажатий до 40 миллионов нажатий гарантируют мгновенное и четкое срабатывание с минимальным усилием. Точка срабатывания находится ближе к началу хода, а расстояние между точкой срабатывания и точкой сброса всего 0,2 мм. Что важно для скорости действий и реакции в игре, особенно в быстрых играх, не таких как танки, которые я играл до этого. Ну проверим, посмотрим, не просто голословно, а будем все это дело проверять. Я сейчас, кстати, использую свет, умный свет. Я думаю, что обзорчик наверняка уже вышел, но вам не могу не оговориться. Здесь, в принципе, есть вот такое вот управление, и нажав всего одну кнопочку, я могу его выключить. И вот так вот выглядит это все без света. Согласитесь, свет для видео, ребят, это очень важно. И вот он опять вернулся. Опять же я могу менять цвета, подсветку, теплоту и так далее. Блин, очень крутые лампочки, мне понравилось. При стоимости 500 рублей это просто находка, которую можно вставить вот так вот в софтбокс и пользоваться этим. Но давайте вернемся к нашей клавиатуре. Вернее, геймпаду. Red свечи относятся к так называемым линейным переключателям. Щелчок и тактильная отдача практически отсутствуют. У этой клавиатуры, кстати, ребята, есть еще второй вариант. Он идет с синими свечами, такие голубые. И они предназначены как раз для печатания, и там и щелчок громче, и срабатывание чуть-чуть меньше. Вот это вот самая крутая. То есть этих клавиатур есть всего 2 вида, так что не перепутайте и берите именно с красными свечами для игр. Неограниченный антигостинг открывает широчайшие игровые возможности, нажатие на каждую клавишу анализируется клавиатурой отдельно, что позволяет при управлении игровыми действиями одновременно нажимать любое количество клавиш. То есть вы можете нажать все клавиши, и они все сработают. Это тоже очень важно для игр. Колпачки клавиш изготовлены по технологии двойного литья, что обеспечивает отличную читаемость символов, а также длительный срок службы даже при многочасовом ежедневном использовании. Ну и в принципе основные характеристики, которые здесь остались. Вес ее 540 грамм, 35 механических клавиш плюс 4 мембранные клавиши. Но мембранные клавиши, я так понимаю, что вот эти, которые сбоку, их также можно настроить через приложение. Также можно там настроить и подсветку и так далее. Ну давайте уже в принципе распакуем. Мне хочется посмотреть, что же там нам приготовили Пантеоны. Еще раз покажу коробку, может кто-то ее хочет себе засмотреть, зачитать. Такая вот упаковка. Ну, красивая и ничего как бы лишнего. Дальше все у нас находится в такой вот... Блин, ну она довольно-таки тяжелая, я вам скажу. В пластиковом таком кейсе. Здесь у нас есть вот такое руководство пользователя. Да, конечно, без руководства пользователя мы здесь совсем не разберемся. Довольно-таки плотная бумага. Здесь у нас указаны характеристики этих самых свечей, их разновидностей.
Усилие срабатывания 40 грамм. Максимальный ход клавиши 4. Точка срабатывания 2 мм. Точка сброса 1,8. 40 миллионов ресурс. Ну, здесь, в принципе, написано все то же самое, что мы сейчас прочитали на коробке. Всю необходимую информацию всегда лучше смотреть на сайте официального производителя. Так, раскладка, основные функции. Управление медиаплеером через кнопку FN. Управление подсветкой. Настройка яркости. Выбор режимов подсветки. Настройка пользовательского режима подсветки. Это нам нужно сейчас как закладочку я ставлю. Сейчас с вами все попробуем. Запись макросов. Макросами я не пользуюсь, но кому-то, наверное, будет удобно при нажатии, допустим, кнопки G1 или кнопки Z, чтобы у вас выполнялся порядок определенных действий. И при этом вы, допустим, можете построить в форте какой-нибудь определенный бокс при нажатии всего одной кнопки. Интересная штука. Не пробовал и думаю, что пробовать не буду. Надо привыкать играть правильно. Ну и дополнительные клавиши. Есть определенные дополнительные функции. При нажатии, допустим, FN и Backspace это знак равно. Ну, здесь подписано, да, вот FN и B у вас активируется кнопка Delete. То, что снизу написано на этих кнопочках. То есть вы можете, в принципе, здесь на любую кнопку настроить любую функцию, которая вам необходима. Гарантия данного изделия 1 год. Опаньки. Блин, ну довольно-таки увесистое, вам скажу, это дело. Шнур у нас тканевой оплетки с такой слепучечкой. Оп. Кабель 170 сантиметров с ферритовым фильтром. Здесь у нас есть вот такая вот площадка перемещающаяся, которую можно снять вообще. Вот такие вот звуки. Не сильно шумная, это прикольно. Вах, как она засветилась-то, вы посмотрите только. Вот так уже на это смотреть, ну, поприкольнее, да? Да, вот здесь я могу сразу сказать, что мне прямо уже понятно, где какие кнопки находятся, и я могу ощущать на ощупь, где граница кнопок. Для игры это важно. Чуть-чуть сместить влево. Блин. Ctrl. Блин, ну после маленькой клавиатуры придется привыкать, потому что здесь рука располагается уже более четко, что ли. Ну вот видно границы, и эти кнопочки все расставлены, как знаете, в кинотеатре с таким возвышением. То есть нижняя кнопка у вас ниже, а все, которые вот здесь повыше, они идут вот так вот вверх. То есть расположение прямо оно очень удачное, и такое ощущение, как будто клавиатура находится на расстоянии уже. Давайте пощелкаем режимы, посмотрим, как они работают. FN1. И, соответственно, не переливается. FN2. Она начинает переливаться, ни на что больше не влияет. Просто вот так вот переливается. Ну, подсветка выполнена, кстати, прикольно, клавиши все читаются и все их видно. FN3. Просто без подсветки, и во время нажатия она у вас начинает вот так вот светиться в том месте, куда вы нажали. FN3. Вот такой вот режим подсветки. FN4. Ну, чисто локально в том месте, в которое вы нажимаете. FN5. Вот такой вот режим. Ну, не знаю, насколько удобно, если у вас в столе будет вот такое вот постоянное моргание. Мне бы не понравилось. И FN6. Подсвечиваются только 4 вот эти клавиши, которые нам нужны для игр. Мне, в принципе, первый режимчик самый зашибись. Сейчас вам сделаю еще подсъем на телефон. Вот так вот клавиатура выглядит у меня уже на столе. Если посмотреть, сравнить ее вот с этой клавиатурой, можно увидеть, что кнопки, они прямо реально отличаются очень сильно. И здесь, в принципе, это все выглядит вот так. Эту штуку вы можете переставлять, допустим, в такое положение, чтобы вам было удобнее. И вот у вас, допустим, палец на спейсе. Спейса вполне достаточно. Можно разместить руки чуть вот так. Но опять же нужно привыкать. Мизинцем я должен дотягиваться до Ctrl и Shift. Блин, ну придется привыкнуть. Но здесь я ощущаю, вот вы когда играете, для вас важно, чтобы границы вот этих самых кнопок ощущались на ощупь. В этой клавиатуре это нереально. Здесь, да, пожалуйста. И опять же можно использовать и правой рукой. Для этого вы эту площадку сдвигаете в сторону и пользуетесь правой рукой. Если вы, допустим, правша, мышка у вас находится в другой руке, то есть можно пользоваться этой рукой спокойно. При этом любую клавишу вы можете настроить непосредственно там. Еще звуки непосредственно на смартфон, чтобы это было слышно.
Вот эти клавиши мембранные, то есть они вообще по-другому. Эти прямо четко вы чувствуете, где вы их нажимаете. Пока good. Ну, либо можно ее, допустим, совсем снять, эту подставку, и пользоваться без нее. Слушайте, может быть, даже без нее будет удобней. То есть здесь надо уже экспериментировать, пробовать. Вот так вот она лежит. И, наверное, даже без нее, скорее всего, я и буду пользоваться. Для меня граница будет вот Space, все остальные кнопки на видео. Посмотрим. Можете задать любой раз вопрос просто в комментариях, я вам с удовольствием на него отвечу. Но с подставкой тоже удобно. То есть здесь опять же нужна привычка. Да, будем привыкать. Сегодня пойду стримить и уже с этой новой клавиатурой. Класс. А давайте теперь перейдем на сайт, посмотрим основные характеристики, что нам доктор, как говорится, прописал. Профессиональная игровая программирование механическая клавиатура с LED-подсветкой. Здесь вы можете, кстати, видеть, как пользоваться левой рукой. Так вот она выглядит. Пожалуйста, под правую руку. Пожалуйста, под левую руку. Клавиши, видите, они находятся чуть-чуть вверх. Вот таким вот образом, лесенкой такой, скажем. Про механические переключатели. Факт, да, что они существенно тише своих синих коллег. Колпачки клавиш выполнены двойным литьем. Соответственно, они не будут стираться. Антигостинг, это я вам все рассказал. А что еще добавить? Давайте скачаем приложение. В принципе, его уже скачал. Его нужно только установить. Устанавливаем и смотрим, что в нем есть. Устанавливается очень быстро. Вот такое вот приложение. Здесь есть несколько профилей. Вы можете записать, также можете сбросить. Но сбросить, да, это тоже очень удобно. Здесь, допустим, вы можете каждую кнопочку, я так понимаю, что настроить. Видите, клавиша, новая функция такая-то. И вы, допустим, вместо этой клавиши можете нажать S. Бред, да? Скажете вы, но кому-то это, наверное, нужно. И теперь, когда вы, допустим, ну-ка дайте-ка я открою блокнот. Я нажимаю W, а у меня выходит... Нет, у меня такая же раскладка и выходит. Пока W. Мы не нажали применить. Вот я нажал применить. И теперь я нажимаю ту же кнопку W, но у меня получается S. А и S нажимаю, это тоже S. То есть вы можете, в принципе, запрограммировать две одинаковые кнопки, чтобы вам можно было удобно пользоваться. Ну это такое себе, ребят. Я поменял? Да, я надеюсь, что все это дело поменялось. Блин, ну нажатия, кстати, такие интересные. А давайте-ка нажму сразу все. О, как. Вот так вот он их воспринимает. Профиль 2, профиль 3, редактор макросов. Что здесь нам еще могут показать? Вот, кнопочки, кстати, G1 можно настроить. Вот эти почему-то кнопки не дают настроить, не понимаю, как это работает. Может быть, какие-то макросы то настраивать нужно. Но по кнопкам понятно, что да, что вы каждую кнопку можете настроить полностью под себя. Даже пробел. Так, подсветка. Да, здесь можно настроить уровень подсветки, дыхание. Ну вот. Просто с режимов, скажем, с клавиатуры вы это сделать не можете. А зайдя сюда, вы это можете взять и пощелкать. Дыхание, течение, блеск, отклик. Это, соответственно, при нажатии вот так будете пользоваться. Постоянное свечение. Ну, либо настраиваемый. Да, вот, кстати, в настраиваемом режиме вы уже можете на каждую кнопочку тоже, в принципе, настроить свой цвет. Очень интересно. Я не знаю, кому это, правда, нужно, но оно здесь есть. Вся подсветка, сохранить. Вот такой, ребят, геймпад. Забегайте на стримы. Я вам расскажу, как он в использовании, понравилось, не понравилось. Первые эмоции, конечно же, увидят люди, которые заходят на стримы каждый день. И подписывайтесь на канал, ставьте лайкосы. И всем пока-пока.